Петя шел по заполненной улице и думал только о том, что сегодня полностью изменит свою жизнь. Ему страшно надоело постоянно подчиняться чужим наставлениям, постоянно выполнять работу, которую дают ему другие. Он не собирался думать ни о своем будущем, ни о том, что он обещал отцу, ведь он упакован, а значит, ему больше не нужно ни о чем беспокоиться. Сегодня он узнал потрясающую новость, которая совершенно изменит всю его жизнь. Он чувствовал себя счастливым, на лице его была торжествующая улыбка. Сказать, что он был доволен, это не сказать ничего. Он подошел к старому престижному университету, пошел внутрь и сразу направился в сторону деканата. Ему очень хотелось закончить всю эту эпопею прямо сейчас, потом отправиться праздновать. Он ликовал, и это счастье буквально вырывалось у него изнутри. Все вокруг оглядывались на него, смотрели, и он вызывал у окружающих только зависть. Утром студенты обычно выглядели несчастными, заспанными, и найти такое счастливое, жизнерадостное лицо среди этих зомби было сложно. «Царев, ты чего такой счастливый?» — спросила его одногруппница, которая увидела небывало жизнерадостного Петра. «Не поверишь, сегодня я навсегда распрощаюсь с этим чертовым университетом. Пришел, чтобы забрать документы и, наконец-то, бросить это идиотское занятие, которое только и делает, что отнимает у меня время», — счастливым голосом сказал Петя. «Ты что, ты с ума сошел? Сюда такой конкурс огромный. Ты хочешь просто все вот так выбросить? Да люди, если сюда поступают, зубами за свое место держатся. Никто еще просто так сам не уходил. А ты с какой стати решил, что отец твой это нормально воспримет?» — спросила она, недоумевая. Девушка действительно смотрела на него глазами полными удивления, потому что впервые видела человека, который по собственному желанию, не имея на это веских причин, решил уйти из престижного университета. «А какая разница? Причем здесь вообще мой отец? Я сегодня такую новость узнал, что мне уже наплевать, чего хочет мой отец. Мне теперь этот университет до одного места. Мне теперь вообще ни учеба, ни работа не нужна. Можно жить на полную катушку и ни о чем больше не беспокоиться», — сказал Петр. Он буквально пышал своей радостью, но девушка явно его счастье не разделяла. «Дурак ты, Петя. Царев, пожалеешь, что ушел. Второй раз потом не поступишь. Отец за тебя опять платить не станет, а ты сам со своими мозгами точно сюда не пройдешь. Потом будешь локти кусать, что по собственной глупости ушел», — сказала она, отрицательно покачав головой. Она не стала слушать его оправданий, пошла в сторону лестницы, чтобы подняться к аудитории. Петя фыркнул. Он был недоволен тем, что она сказала, но и выслушивать ее ему тоже не хотелось. Он пошел в сторону деканата, чтобы закончить то, зачем пришел. Ему пришлось дождаться своей очереди, потом заполнить бумаги и выслушать целую тираду от декана, которая не хотела его отпускать. Она рассказывала о плюсах университета, о том, что потом их трудоустроят. Какая жизнь ждет тех, кто закончит такое престижное заведение, но ему было наплевать. Он сидел, всем своим видом демонстрируя, что все эти речи на него не возымеют никакого эффекта. В конце концов, декан решила, что раз не хочет Петр слушать, то пусть разбирается со всеми своими проблемами самостоятельно. Она подписала заявление, через какое-то время ему отдали документы, и он вышел из университета совершенно счастливым и свободным человеком, уже предвкушая свободную жизнь, в которой не нужно вставать чуть свет, чтобы прийти в университет. Он ликовал, и все снова смотрели на него, не понимая, с чего вдруг такое счастье. Петр сразу направился к небольшому лотку, где продавали кофе. Взял себе напиток и пирожок. Сел на скамью, чтобы просто перекусить, в последний раз посмотрев на университет. Возвращаться домой не было смысла, потому что он хотел как следует отпраздновать это событие. Он дожидался, когда его друг освободится.
чтобы они вместе отправились развлекаться на полную катушку. Он уже предвкушал, как сильно изменится его жизнь, как он будет по-настоящему счастлив, и как он сможет утереть нос отцу, который постоянно говорил, что без образования ничего не добьется. «Это правда, что ты действительно бросил университет?» – спрашивал Виталий, удивляясь точно так же, как и та девушка. Он был так сильно удивлен, что друг даже не понял, чего вдруг к нему такие претензии. «Да, я вообще не понимаю, с чего все вдруг решили, что могут меня учить? Чего вы так удивляетесь? Вам что, всем нравится здесь учиться? Да я пока тут ходил, ни одного счастливого лица не видел. С чего вы решили, что это так плохо? Я такую новость узнал, что мне теперь ни университет, ни работа, ничего не нужно. Я тебя ждал, чтобы новостью поделиться, а ты меня отчитываешь точно так же, как и остальные», — сказал Петр, недовольно скрестив руки на груди. Лицо его было полным негодования, и он правда не понимал, чем вызвал такое отношение к себе со стороны знакомых. «Да ладно тебе, Петр, мы просто за тебя переживаем. Сюда так сложно поступить, так тяжело потом учиться, зато какое будущее всех нас ждет. Поэтому все за свои места держатся, потому что хотят получить куда более высокий шанс реализоваться в жизни, чем без этого университета. Ты просто никак не привыкнешь, что у нас здесь настолько разные прослойки, грубо говоря. Может и правда такому, как ты, институт не нужен», — сказал Виталий, пожимая плечами. «Мы тут обычные, по крайней мере, большинство. У нас нет обеспеченных родителей, чтобы дать нам какую-то дорогу в будущее, поэтому и держимся за свое место и удивляемся, что другие так держаться не хотят». Петр снова фыркнул, вспоминая, что точно так же отреагировал на слова своей одногруппницы, которую увидел на лестнице, когда только пришел в университет. Он купил кофе другу, купил шоколадку, и они вернулись к высокому столику, за которым можно было только стоять. На улице было довольно холодно, и холод этот пронизывал до костей. Только горячие напитки помогали им согреваться. Петр мог бы взять что и покрепче, но хотел отложить весь алкоголь на вечер, когда начнется полномасштабное празднование. «Я сегодня узнал, что мой дед оставил мне все свое состояние. Абсолютно все. Там денег просто какое-то нереальное количество. И на кой черт мне университет? А я сегодня, когда узнал, я даже поверить сначала не мог. Впал в ступор. Замер. Смотрел по сторонам, вообще не понимая, что происходит. Я был в таком шоке, что сначала даже не мог и слова сказать. Сидел за столом и не понимая, что сказать отцу, потому что не мог собрать себя в кучу. Восхищенно сказал Петр. Конечно, я проверил, а потом уже поехал в университет, чтобы забрать документы. Жизнь одна. Не хочу тратить 5 лет своей жизни на то, чтобы слушать скучных профессоров, засыпая на парах. Уверен, что это проверенная информация? Что, если тебя специально подставили? Или, может, твой знакомый там ошибся, и теперь ты просто останешься неудел? Ты это понимаешь? Может, не стоило так торопиться? Ты на меня не обижайся, но мне кажется, что твой отец оторвет тебе голову», — сказал Виталий и усмехнулся. «Вот же Фома неверующий. Сколько можно тебе говорить, что у таких людей, как я, все проверить можно? Я думал, ты меня поддержишь, ты за меня порадуешься. Ты такой же, как и все остальные. Иди отсюда. Не хочу время на тебя тратить. Я думал взять тебя с собой, чтобы мы наконец-то потусили, развлекались, отметили то, что я наконец-то перестану ходить в этот чертов университет. А ты меня отчитываешь», — грубо отозвался Петр. «Я-то уйду», — спокойно сказал Виталий, отодвигая кофе и шоколад, который купил Петр. «А вот только ты до сих пор не понял, что все те, которые постоянно тебе поддакивают, которые в рот тебе заглядывают, они тебе на самом деле вообще не друзья. А если люди тебе пытаются помочь, если они пытаются отрезвить тебя вовремя, пытаются показать тебе, где ты можешь ошибиться, вот настоящие друзья. Но если тебе такие не нужны, ты можешь бросить их, точно так же, как и университет». Виталий отошел от столика, пошел в сторону университета,
откуда только что высыпали студенты. Петр не сказал ему ни слова, хотя ему очень хотелось остановить своего друга. Он был так возмущен его словами, что ни говорить ничего не хотелось, ни предпринимать ничего. Он довольно сильно злился, поэтому решил, что ничего делать не будет, раз этот человек решил, что способен так с ним разговаривать. Мажорик был в таком шоке, что никто его не поддерживает, что сразу подумал, что все просто ему завидуют. Петр пошел прочь. Он приехал в свою квартиру, которую отец купил ему, чтобы тот ее сдавал, и получал какую-то минимальную хотя бы прибыль, но Петр сдавать ее не стал. Периодически ночевал здесь, когда уходил в загул, водил сюда девиц, да и вообще мог использовать эту квартиру так, как ему заблагорассудится. Он был расстроен, но решил, что сегодня никому не позволит испортить себе настроение. Он принял душ, завалился спать, чтобы всю ночь потом ему не хотелось отдыхать. Когда вечером он пришел в себя, он набрал нескольких человек, которые никогда ему не отказывали, предложил им развлечься, и те радостно согласились. И уже через несколько минут он сидел в машине, собираясь отправиться на новые приключения. Они шли по улице, оставив машину на платной парковке, направляясь к клубу. Это был один из самых дорогих клубов в городе, и они предвкушали, как развлекутся на полную катушку за счет Петра. Мажорик хохотал, то и дело выкрикивая какие-то фразы и слова, которые тут же поддерживали его друзья. Он радовался тому, что все они поддерживают его, что никто не собирается читать ему нотации. Но тут один из тех, кто шел с ним рядом, подставил подножку женщине, которая шла на костылях. Буквально на глазах женщина на костылях упала в лужу, завалилась неуклюже на бок. Петр расхохотался, высмеивая ее неуклюжесть. «Старая каракатица, лучше бы дома тогда сидела, раз ходить не можешь. Позорище!» Хохотал Петр, не в силах удержаться. Женщина посмотрела на него уставшими глазами, но Петр уже не видел этого. Он вошел в клуб, вся эта компания направилась за ним, продолжая смеяться над женщиной, которая упала. Им было плевать, тяжело ли ей, как она себя чувствует, и вообще, стоит ли смеяться над человеком после того, как самостоятельно поставили ей подножку. Они просто развлекались, все остальное не имело для них никакого смысла. Вся компания направилась в клуб, и тут же кто-то из прохожих подбежал к несчастной женщине, помогая ей подняться. Петр веселился, не обращая внимания на все, что происходит вокруг. Он пил, танцевал, продолжал говорить, что теперь упакован до конца жизни, что ему не нужно ни учиться, ни работать, и что он абсолютно счастлив. Он наливал всем за свой счет, то и дело говорил, что оплатит счета, и все это превратилось из простой вечеринки в какую-то настоящую вакханалию. И ни разу после этого Петр не вспоминал ту самую женщину, которая по вине его друга упала в лужу. Он просто обсмеял ее, не удосужившись даже протянуть руку помощи. На следующее утро он проснулся от того, что головная боль пронзила его насквозь. Он ощутил, как будто от уха до уха ему воткнули стальной прут, который раскалялся где-то внутри головы. Почувствовал острый приступ тошноты, хотел было рвануть в ванную, но понял не сразу, что находится не в своей квартире. Он судорожно огляделся, в глазах его потемнело. Он буквально на карачках спустился с кровати и поплелся к двери. Он увидел через гостиную ванную и пошел туда, где его сразу стошнило. Ему было очень плохо, и он подумал, что вчера явно перебрал с алкогольными напитками, хотя мог бы немного придержать себя, чтобы сегодня чувствовать себя более-менее нормально. Он включил ледяной душ, встал под эти струи, чтобы привести себя в порядок и хотя бы немного начать соображать. У него в груди появилось неприятное предчувствие, как будто бы сегодня произойдет что-то из ряда вон выходящее. Он не верил во все эти предчувствия и всегда думал, что эта его мнительность превращает его жизнь в какой-то кошмар. Петр принял сначала ледяной душ, затем включил горячий, а затем снова ледяной.
Голова его сильно пульсировала. Это только усложнило ситуацию, потому что соображать нормально он не мог. Он то и дело включал ледяную воду, надеясь, что в этот раз она поможет немного прийти в себя. И такой контрастный душ действительно помог ему немного отрезвить себя, и он уже был в более-менее нормальном состоянии, хотя бы без сильной тошноты. Дошел до кухни, чтобы там найти аптечку. «В верхнем шкафчике на 3-й полке», — сказала девушка, выходя на кухню. «Там есть такая упаковка белых таблеток. Брось парочку в воду. Они растворятся, потом выпей. После этого советую тебе прилечь, хотя бы ненадолго, и сразу станет легче. Минут через 20, максимум 30. Тебе полегчает. Могу гарантировать». «Я смотрю, у тебя тут целый арсенал», — сказал Петр, открывая аптечку, где действительно было очень много таблеток. «Не все у нас такие мажорики, как ты, которые могут позволить себе любое лечение и любую платную клинику. У обычных людей в аптечке много обезболивающих, каких-нибудь противовирусных и других лекарств, которыми они лечатся, потому что на врача банально не хватает либо времени, либо денег», — сказала девица, и на лице ее появилась грустная улыбка. Он достал ту самую упаковку с лекарствами, сделал на 2 порции и протянул стакан девице. Вдруг он подумал, что на этот раз ему повезло. Худенькая, довольно симпатичная девушка с классическими чертами лица, которые сейчас были у большинства девушек, которые хотели выглядеть по стандарту, но его это устраивало. Нарощенные ресницы, темные длинные волосы, пухлые губы, точеные скулы, и все это практически было сделано руками специалистов, а не дано природой. Петр вдруг подумал, что с удовольствием посмотрел бы на ее фотографии до всех этих манипуляций, чтобы провести сравнительный анализ. Его это всегда веселило. К тому же давал ему в руки полный карт-бланш, когда он хотел задеть свою девушку, если предстояло расставание. «Что планируешь делать?» – спросила она, опираясь на стол. Она выглядела гораздо лучше, чем он, и ответом на его сомнения было только 2 варианта. Либо она умела много и хорошо пить, либо пила недостаточно много, как вчера выпил он. «Надо заехать домой, забрать вещи, да переехать в городскую квартиру. Мне предстоит далеко не самый приятный разговор с отцом, а потому я хочу, чтобы все это как можно скорее закончилось», — сказал он, улыбнувшись. «Или ты хочешь, чтобы я к тебе приехал?» Она пожала плечами. На ее лице играла лукавая улыбка. Он ухмыльнулся, в очередной раз подумал, что, скорее всего, напоролся на стерву, которая будет выжимать ему несколько недель мозг, прежде чем он поменяет ее на новую. Тут же в голове его мелькнула мысль о том, что теперь он упакован по полной программе, и это принесло ему так много удовольствия, что он даже заулыбался, не обращая внимания на то, что растянутая улыбка только усиливает головную боль. Когда головная боль немного отступила, он все-таки собрался ехать домой. «Если хочешь, можешь действительно приезжать ко мне. Тяжело съезжать от родителей. Знаю, не понаслышке. Так что, если хочешь, можешь приехать ко мне. Вдвоем всегда жить легче. Я думаю, что мы с тобой сойдемся», — сказала она на прощание. Он оценил такие выводы. Затем улыбнулся. И эта улыбка на его лице стала какой-то неприятной. Он подумал о том, что она права, что они могут сойтись, что жить вдвоем действительно будет удобнее, потому что ему не придется ни убирать, ни готовить. Он зевнул, прошел к машине и понял, что, скорее всего, вчера произошло нечто такое, что он не помнил, но это оставило в его машине несколько следов. Во-первых, у него было разорвано сиденье, а во-вторых, он обнаружил длинную царапину вдоль собственной двери. Это значительно испортило ему настроение, но он вспомнил, какое теперь будет принадлежать ему состояние, и от этого ему сразу стало легче. Он сел за руль и поехал снова в сторону дома, где, скорее всего, отец устроит ему головомойку. Но теперь у Петра была особенная позиция, которую отец пробить не сможет. Когда Петр подъезжал к дому,
Он уже подумал о том, что надо бы как-то начать этот разговор помягче, потому что сейчас решимость его значительно угасла. Если, выезжая от квартиры неизвестной ему девицы, он думал о том, что готов выдержать любой натиск отца, то сейчас ему казалось, что он не хочет вообще никакого скандала. Он молился, чтобы отца не было дома, чтобы он быстро собрал свои вещи и ушел, потому что это был бы идеальный вариант. Он не хотел видеть отца, еще и потому, что не был дома пару недель. Он заезжал дважды, чтобы только взять несколько свежих вещей, а затем снова уезжал. «Отец, ты дома?» – спросил Петр, заходя в дом. Огромный, богато украшенный дом всегда вызывал у него тоску. Он не чувствовал себя здесь по-настоящему свободным человеком, потому что каждый момент времени ему постоянно что-то навязывали, что-то говорили, постоянно устраивали головомойки, доказывая, что даже имея деньги, он должен уметь зарабатывать. Его всегда раздражали речи отца. И при этом он не понимал мать, которая всегда отца поддерживала. Но с того момента, как мать погибла, его отношения с отцом только усугубились. «Привет. Отца нет дома. Он подъедет где-то в течение минут 15, а может раньше. Сказал, что поехал в офис, чтобы забрать документы», — сказала женщина, входя в гостиную. Когда Петр увидел ее, то обомлел. Он потерял дар речи, не мог произнести ни слова. Прямо перед ним стояла та самая женщина, которая еще вчера стояла на костылях возле клуба и которую его друзья буквально повалили подножкой в лужу. Он высмеял ее, сказал ей несколько неприятных слов, а теперь смотрел на нее в доме отца. Он сразу понял, что, судя по ее дорогим одеждам, она явно находится здесь на куда больших правах, чем очередная уборщица или кто-то еще. Но спросить ее прямо, кто она такая и почему она находится здесь, он не решался. Она только улыбалась, смотря на него, и он понял, что она сразу узнала его. Когда дверь позади Петра открылась и вошел его отец, Петр резко развернулся. Он посмотрел на отца и увидел его уставшее лицо. Петр сразу понял, что отец уже в курсе, что он бросил университет. Отец махнул ему рукой. Петр поплелся за ним в кабинет, уже предвкушая, что начнется один из тех самых неприятных разговоров, которые всегда заканчивались скандалом и какими-то условиями, которые выдвигал то отец Петра, то сам Петр. Константин Яковлевич зашел в кабинет, но тут же к нему подошла его возлюбленная, сказала ему что-то на ухо, и лицо Константина Яковлевича тут же превратилось в мрачную тучу. «Нажаловалась?» – презрительно спросил Петр, посмотрев на довольное лицо Софии. Она пожала плечами, скорчила какую-то непонятную гримасу, и от этого Петр разозлился еще сильнее. Он впервые видел женщину, которая позволила так себя вести при нем. Злился еще и потому, что больше ничего не мог ответить, видимо, понимая, что это новая возлюбленная его отца. Константин Яковлевич расхаживал по кабинету, медленно измеряя его шагами. Он ходил взад и вперед, затем подошел к окну и заговорил тихо, но уверенно. Петр чувствовал, что ничем хорошим этот разговор не закончится, хотя бы просто потому, что его отец никогда не вел себя так. Если разговор не касался чего-то важного, а был простым жестом вежливости. «Мне уже сообщили, что ты забрал документы и ушел из университета. Мне предстояло провести просто огромную работу, заплатить просто огромное количество денег, чтобы тебя в этот университет взяли. А ты, вместо того, чтобы проявить хоть сколько-нибудь значимую благодарность и признательность, решил, что можешь просто уйти оттуда. Ты хоть понимаешь, чего мне стоило, чтобы тебя туда запихнуть?» – вопрошал Константин Яковлевич. Петр заметил, что на его лице не только разочарование, но и усталость. Петру стало очень неприятно от мысли о том, что он то и дело разочаровывает отца, который действительно уже устал каждый раз исправлять его ошибки. «Ты не понимаешь? Я узнал, что дед оставил мне огромное состояние. Зачем мне тогда учеба? Мне не придется ни работать, ни учиться.
У меня будет все, что я только захочу», — сказал Петр. Петр думал, что, услышав подобное, Константин Яковлевич тоже удивится, станет его поздравлять, скажет ему что-нибудь такое, что станет для него наставлением. Но вместо этого отец расхохотался. Он смеялся до слез, а потом сел в глубокое офисное кресло, закрыл лицо ладонью и продолжил смеяться. Когда ему немного стало легче, он откинулся на спинку стула и посмотрел на своего сына глазами, полными разочарования. Ему не верилось, что его сын поверил в это, тем более зная, какая у них в семье была ситуация. Петр не понимал реакции отца. «И откуда ты это узнал? Скажи мне. Мне интересно знать, откуда ты узнал, что мой отец оставил тебе состояние?» — спросил Константин Яковлевич, уже предвкушая ответ, который снова его развеселит. «Алексей позвонил и сказал, что отец вашего отца оставил мне все, что у него было, а я прекрасно помню, какое было состояние у деда, а потому я сразу понял, что стану едва ли не богаче тебя». Восхитился Петр, стукнув кулаком по столу, но тут же, увидев лицо отца, понял, что этот жест был лишним. Константин Яковлевич закрыл лицо руками и снова засмеялся. Его лицо было полно смешанными эмоциями, и Петр перестал понимать, чем вызвал такую реакцию отца. Он доверял Алексею и знал, что тот не стал бы над ним насмехаться и не стал говорить ему нарочно какие-то вещи, которые не являлись бы правдой. «Даже не верится, что ты, узнав о деньгах, сразу позабыл обо всем. Позволь мне освежить тебе память», — сказал Константин Яковлевич, роясь в бумагах. «Твой дед перестал общаться с нами только потому, что я поставил ему условие, что либо он избавляется от своих вредных привычек и продолжает участвовать в семейном деле, или он просто уходит, и никто его больше не знает и знать не хочет. Ты это помнишь? Ты ведь уже был не настолько маленьким, чтобы не помнить, как твой отец разговаривал с твоим дедом, и как твоя мать постоянно кричала, что не хочет видеть его, потому что боялась, что дед отрицательно повлияет на тебя. Ты это помнишь?» «Помню. Но какое это отношение имеет к его состоянию?» Все еще недоумевал Петр. «Отношение это имеет самое прямое. Твой дед, мой отец, проиграл все свое состояние. Все, что у него осталось, это жалкий домик на окраине какой-то старой деревни, где он когда-то жил. Если ты продашь этот дом, ты даже 100 000 не выручишь. Это все, что он тебе завещал? Даже не верится, что ты не подумал головой, прежде чем броситься в мечты о том, что ты станешь богаче меня». Расхохотался мужчина, и голос его снова разразился по кабинету. «Он действительно завещал тебе все, что у него было. Вот только боюсь, что таким состоянием ты вряд ли сможешь обеспечить себя хотя бы на год». Петр замер, шокированный тем, что сказал его отец. Он оглядывал то полки с папками, то лицо своего отца, то все то, что стояло на столе. Он не мог ни на чем толком сосредоточить свой взгляд, постоянно думая о том, что попал в такой просак. Он смотрел на отца, который выглядел торжествующе, но тут же видел в его лице и разочарование. Он понял, как сильно облажался, а еще понимал, что вряд ли теперь сможет как-то исправить эту ситуацию. «София уже сказала мне, как жестоко ты с ней поступил вчера. Поэтому я принял решение, которое явно не придется тебе во вкусу. Знаешь, я уже давно пытаюсь с тобой бороться, пытаюсь до тебя достучаться. Но я вижу, что это бесполезно. Мне очень жаль, что в отличие от моей дочери, которая всеми силами старается реализоваться в жизни вне зависимости от того, какие у нее есть деньги, мой сын решил, что он ничего никому не должен», — устало сказал Константин Яковлевич. «Сегодня же я вычеркну тебя из своего завещания. Имущества у тебя никакого нет, потому я прошу тебя, чтобы ты вышел из кабинета, отдал мне ключи от квартиры, которая принадлежит мне, и катись колбаской на все 4 стороны. Считай, что денег у тебя больше нет, так что выкручивайся как хочешь». Петр был в таком шоке от слов отца,
что не мог сразу найти в себе силы, чтобы возразить ему. Но возражать отцу, в принципе, бесполезно. Константин Яковлевич вообще не терпел никаких возражений. Он подскочил, швырнул ему ключи, вылетел из кабинета. Он хотел было нарваться на Софию, чтобы спустить на нее всю злость, но ее не оказалось ни в гостиной, ни в кухне. Когда Петр вышел на улицу, тут же сел в машину, не подумав о всех тех повреждениях, которые оставила его вечеринка, и поехал к той самой девице, у которой он проснулся. Ему просто некуда было ехать, и он знал, что она примет его, если он будет продолжать ей врать, что он владеет целым состоянием. Петр не видел, как его отец стоит у окна, как смотрит на то, что его сын уезжает прочь на поврежденном автомобиле. Даже не удосужился извиниться за то, как поступил с его возлюбленной. «Ты думаешь, что он исправится?» — спросила София, подходя на костылях к Константину Яковлевичу. «Нет, не исправится. Просто я устал каждый раз вытирать ему зад, каждый раз подбирать за ним сопли и исправлять его ошибки. Подумать только. Моя дочка горы сворачивает, а сын не может даже сам себя обеспечить. Ты не переживай. Завтра едем в больницу. Тебе врач сказал, что переживать перед операцией нельзя», — сказал Константин Яковлевич, поцеловав ее в макушку. Петр уже летел по городским улицам, чтобы оказаться как можно скорее в квартире той самой девицы, у которой он мог провести время. Когда он приехал к ней, она приняла его. Он снова сбросил напряжение в постели и теперь только и делал, что думал, как ему лучше поступить. Он никак не мог взять себя в руки, потому что постоянно голова его была забита мыслями о будущем, о возможности заработать или хотя бы о том, как выудить у отца прощение. «Может, поедем куда-нибудь отдыхать?» — спросила она, садясь на постель, где он лежал, что-то просматривая в телефоне. Они жили вместе уже неделю, и она все пыталась понять, врет ли ей он, либо говорит правду о состоянии. Он так сорил деньгами, разбрасывался деньгами в клубе, обещал ей столько подарков, а на деле жил за ее счет. «Подожди со своим отдыхом. У меня проблем выше крыши. Хочу сначала с проблемами разобраться, а потом уже поедем отдыхать, тусить, что угодно», — довольно резко сказал Петр, не желая даже подбирать слова. Она странно на него посмотрела. Он понял, что, скорее всего, в голову ее закрались сомнения. Вот только он уже отчаялся найти выход из этой ситуации, а потому то, что она думала о нем, играло для него роль в последнюю очередь. Когда он ушел, она осталась в одиночестве и стала размышлять, как можно было бы узнать правду. Она знала, что можно было бы позвонить его отцу, что можно было узнать информацию из банка, но все это могло подорвать доверие, которое она и так с трудом выстраивала между ними. Каждый раз он уходил утром, возвращался через несколько часов. Ничего в жизни не менялось. Из веселого и уверенного в себе человека он превратился в постоянную мрачную тучу, которая была погружена в собственные мысли. Девица порхала вокруг него, стараясь выпросить очередной подарок, но в последний раз он так грубо ее отшил, что она поняла, что все это время он ее обманывал, и стоило ему уйти в ванную, как она схватила телефон, посмотрела выписку в приложении и обалдела от того, что он абсолютно нищий. Мало того, что у него не было денег, у него еще были и долги, с которыми он никак не мог расплатиться. Она была в таком шоке от такой лжи, объем которой достиг уже каких-то нереальных размеров, что хотела разорвать его на части. «Это что такое?» — воскликнула она, показывая ему выписку на его же телефоне. «Тебя не учили, что рыться по чужим телефонам не стоит?» Грубо отозвался Петр, не понимая, с какой стати она решила, что имеет право отчитывать его. «Ты сюда зачем приехал? Чтобы я обеспечивала тебя? Чтобы я, помимо того, что обеспечивала тебя, еще и готовила, стирала, убирала? Ты тупо хотел мной воспользоваться? Ты думаешь, что я бесплатный хостел?» Все спрашивала и спрашивала она. Он злился, потому что не находил ответа на ее вопросы. Она видела, что ее вопросы вызывают у него только злость, и хотелось вывести его из себя,
чтобы он хотя бы на секунду задумался о том, как жестоко с ней обошелся. «Да закрой ты рот! Ты хочешь мне проблемы добавить? Да я приехал сюда, чтобы здесь просто перекантоваться, потому что знаю, что ты мне не откажешь. Такие, как ты, принимают любого, лишь бы потом подарочки были, да денег насыпали. Так что заткнись, иначе я тебе сейчас такое скажу, что ты потом будешь неделю плакать», — резко сказал Петр. «Да пошел ты! Собирай свои вещи и вали отсюда. Ты думаешь, что я буду тебя терпеть? Иди отсюда, тебе здесь не рады», — сказала она, отвернувшись от него. За считанные недели его уже дважды выгоняли из дома, лишая крыши над головой. Петр собрал свои вещи, вышел на улицу и понял, что идти ему некуда. Теперь он стоял на улице и думал, что ему придется, наверное, ночевать в машине, потому что все эти друзья, которые были у него, испарились сразу, как только он остался без денег. Он пребывал в таком шоке, что по-прежнему не понимал, как ему стоит поступить дальше. Совсем недавно у него было все. Он имел огромное состояние. У него была квартира. Он учился в университете, хоть и выслушивал постоянные претензии отца. Но он мог позволить себе практически все, что только захотел. А теперь оказалось, что у него нет ничего, что могло бы поправить его положение. За все это время, что он был с деньгами, он даже не удосужился сделать себе какой-то вклад, какой-то запас на тот случай, если произойдет непредвиденная ситуация, как сейчас. Он бросил вещи в автомобиль, поехал домой, в надежде, что сможет поговорить с отцом. Когда он остановился возле дома, достал телефон и посмотрел на дату, то обнаружил, что не был уже дома месяц. Он думал, что прошло меньше времени, но, как оказалось, минуло уже 4,5 недели. И теперь ему предстояло спустя такой срок попытаться вернуть доверие отца, и понимая, что это практически невозможно. Он стоял у ворот, смотря на то, как там, за пределами ворот, все дальше уходил идеальный зеленый газон, как там цветут деревья, как весь этот двор напоминал ему о детстве, когда он был счастлив, не обремененный заботами. «Петя, чего ты там стоишь? Заходи!» — сказала София, которая тут же вышла на крыльцо. Она стояла на своих двоих, хоть при ходьбе и придерживалась за стены. Она стояла на крыльце, накинув на плечи легкую куртку. «Спасибо», — сказал он, понимая, что, скорее всего, впустила она его явно не по разрешению отца. «Ты извини, что я тебя тогда обсмеял. Просто я был идиотом». «Ничего. Я твоему отцу сказала, что ты просто заигрался, что рано или поздно до тебя дойдет, что жизнь непростая штука. Пойдем, я тебя покормлю. Заодно дождешься отца. Он уже немного остыл, так что я думаю, если ты подберешь правильные слова, то вы сможете помириться», — спокойно сказала София. Он удивился тому, что она хочет ему помочь. Она приготовила для него завтрак, села напротив него и стала ему говорить, что он мог сказать отцу, чтобы помириться с ним. Тот ощутил к ней вместо злости какую-то благодарность, подумал, что после того, как погибла его мать, это первая женщина его отца, которую он готов принять. Она улыбалась, давала ему подсказки, и он понимал, что делает она это действительно только по доброте душевной. Когда в доме показался его отец, то Петр подскочил на ноги. Они снова вошли в кабинет, потому что отец предпочитал все такие разговоры вести исключительно в кабинете. «Значит так, я хорошо все подумал и решил, что должен дать тебе еще один шанс. Но это точно последний», — сказал Константин Яковлевич, выслушав извинения и объяснения своего сына. «Я дам тебе бизнес, который ты выберешь. Хочешь ресторан, кафе, сеть салонов? Сам выбирай, что ты хочешь. С того самого момента, как я даю тебе бизнес, как я дам тебе стартовый капитал, дальше ты барахтаешься сам. Понял?» Он согласно закивал. Это было для него идеальное решение. В конце концов, поговорив с Софией, Петр действительно понял, что пора было браться за голову. Он мог бесконечно шататься по клубам, сорить деньгами, каждую неделю менять девиц. Но пора было взрослеть
и становиться независимым от состояния отца. Этот вечер они провели всей семьей, болтая немного о работе, но в основном, какие у кого были планы на будущее. И впервые за долгое время Петр ощутил себя в семье и ощутил, что он не настолько одинок, как считал.